А у нас как представительство зашло на территорию нашего дома принять участие в демонтаже нашего дома. Я один из тех жильцов, которые отстаивала его восстановление, но в связи с тем, что вода, атмосферные осадки, погода влияют на его дальнейшее разрушение, мною было принято решение пойти на встречу департамента, который заверял о возможности потом дальнейшего восстановления, о его демонтаже. Сейчас демонтаж начат, но ну, буквально осталось считанные дни. Задержка получается в одной квартире, где женщина не выходит на контакт ну, совместными усилиями полиции и местных властей этот вопрос будет решен в ближайшее время. Мы тянули с демонтажом. И вот буквально на той неделе люди выносили свои вещи, квартиры целые, но это их имущество и их право забрать то, что нажито многолетним трудом. Это лишний раз подтверждение тому, что мы надеялись, что дом восстановят.